Народный депутат Артур Мартовецкий. Уважаемые избиратели, уважаемые коллеги, я вынужден, вновь выступая сегодня с этой трибуны, проинформировать вас о той катастрофически сложной ситуации, связанной с энергетической независимостью и безопасностью нашей страны. 2-3 марта Киев вновь услышал стук шахтерских касок. Около 4 тысяч шахтеров и энергетиков вышли под стены Верховной Рады и Кабмина высказать свои законные требования, получить ответы на свои вопросы. Это в первую очередь погашение задолженности по зарплате, сохранение государственных угледобывающих и перерабатывающих предприятий, обеспечение их стабильной работы и своевременных расчетов за добытый уголь и произведенную электроэнергию. Это те основополагающие принципы, которые необходимы сегодня для защиты отечественной энергетической независимости. Импорт электроэнергии и угля – это не выход для Украины, тем более на таких кабальных условиях и неприемлемо завышенной ценовой политики. Причина второй акции протеста в начале марта – это невыполнение поручений премьер-министра от 28 января, которое было направлено на урегулирование проблем в топливно-энергетическом комплексе. Шахтеры понимают что ситуация в стране сложная, но они не согласны, чтобы за счет увеличения налога на заработную плату и пенсию, которую они заслужили тяжелым и опасным трудом, наполнялся государственный бюджет, никому не дано право ставить на грань выживания людей такой мужественной профессии, их семьи и, как итог, шахтерские города и поселки. Сегодня я вижу, что единственный, кто действует по защите прав шахтеров и энергетиков, обеспокоен данной ситуацией, это лидеры профсоюзных организаций и депутаты межфракционного объединения «Защитим угольную отрасль», заместителем которой, главы которой я являюсь. Именно мы настояли, и 3 марта состоялась встреча руководителей профсоюзов с председателем Верховной Рады Владимиром Гройсманом. Спикер парламента пообещал, что по поводу затронутых вопросов будет говорить с премьер-министром, а также проинформирует президента. Власть должна знать, что не стоит игнорировать справедливые требования шахтеров, ведь они умеют и знают, как отстаивать свое право на достойную жизнь. Кабмин должен сделать выводы и в первую очередь доверить отрасль профессионалам, а не чиновникам, которые лишь разрушают, а не созидают. Напомню, что 2 марта под стенами Кабмина все участники, а это тысячи шахтеров и энергетиков, проголосовали единогласно за отставку министра энергетики и угля Демчишина. Поэтому 25 народных депутатов от разных политических сил своими подписями подтвердили это, зарегистрировал 3 марта проект постановления Верховной Рады об отставке Демчишина. И я настаиваю, что в ближайшем пленарном заседании этот вопрос был включен в повестку дня. Прошу считать это моим депутатским западом. И напоминаю: Уголь спасет Украину, если Украина спасет свой уголь. Шахтеры Украины защитят энергетическую безопасность, если Украина сохранит своих шахтеров. Спасибо.